Не знаю, давай попробуем. Интересно, что там внутри. Не терпится узнать. Ай, аккуратнее. Один есть. Эмма, ты опять кидаешься? Да сколько можно? Эй! Упс, извини. Киндеры такие вкусные, что я увлеклась. Представляешь, внутри конфеты. Сейчас насыплю их в рот и попробую вместе с шоколадом. Класс. Интересно, а что спрятано в этом? Ух ты, мармеладки! С ума сойти! Это полный улет. Не оторваться. Так, а что в этом? Тут ничего нет. Не может быть. Ого, это же шоколадные шарики. Какой гений догадался положить их сюда. Чудесно. Везет же. У тебя есть свои. Круто. Надеюсь, мне повезет. Что же там? Ой, фу, это же сырое яйцо. Какой кошмар. Вот умора. Вперед, подруга. Это не смешно. Похоже, мне достались киндеры с неприятными сюрпризами. Ой, была не была. О нет, опять противный желток. Я не выношу сырую еду.